Этот кашель меня задолбал уже, чуть ли не до рвоты. Запоминай, что быстро тебе поможет от него избавиться. Нужен один большой сочный апельсин. Срезаем верхнюю крышечку, аккуратно вырезаем центр. Ложкой приминаем мякоть, чтобы выделился сок. Берем небольшой кусочек имбиря, чистим от кожицы, мелко нарезаем. Точно так же измельчаем зубчик чеснока. Выкладываем чеснок и имбирь в апельсин. Добавляем сюда же 1 чайную ложку меда и оставляем настаиваться на 2 часа. Через положенное время содержимое апельсина процеживаем и выжимаем весь оставшийся сок. К полученной смеси добавляем пол-ложки корицы. И все это хорошо перемешиваем. Данную смесь необходимо пить в течение дня. Сегодня буду им спасаться. Отправляй это видео тем, кому это будет полезно.